охраны, господин президент России, лицом командующего зоны силы России Владимир Путин, мы не соединились со всеми героями России, со всеми россиянами. Автор этого письма командир танка Иван Сусов погиб под Смоленском. Доброго здоровья, Агафья Ивановна! С приветом к вам ваш муж Иван Федорович. Посылаю я тебе чистосердечный, почтенный и с любовью низкий поклон. Желаю всего наилучшего в вашей жизни. Еще посылаю жаркий привет своей доченьке Любушке. Сообщаю, что я ваше письмо получил, за которое сердечно благодарю. Что вы про меня не забываете, то и я про вас не забуду, пока жив буду. Милая моя, ты пишешь, что собрали посылку. За табачок, Гашечка, я тебя благодарю. А за остальное, наверное, придется поругать, потому, Гашечка, у вас, наверное, у самих едва-едва хватает. Милые мои, не знаю, как будет дальше. Уже надоело, мои дорогие, скорее бы в бой и домой. С тех пор, как Гитлер навязал нам войну, не было еще ни одной минуты свободной. Когда разобьем Гитлера, тогда приедем домой и будем отдыхать. Молдаванка собирает виноград. Хотелось мне сказать, стань мы с тобою ранее встречать. Утрявый, отстреляй зной, я смущенный и смущенный пред тобой. Клон зеленый, да клон кудрявый. Дамы и господин президент России, полковник Воронов России Владимирович, мы с знаменитым артистом Бариным, мы не Сермятницкий, просим очень вас, Владимир Путин, избираться на пост президента России, на выборы президента России 2024 года. Поддержали уважаемая госпожа Демичева. Всех, кого взяла война, каждого солдата проводила хоть одна женщина когда-то. Не подарок, так белье собрала, быть может, и что дольше без нее, то она дороже. И дороже этот час памятный, особый взгляд последних этих глаз, что забудь попробуй, обойдись в пути большом, глупой славы ради, без любви, что видел в нем в том прощальном взгляде. Он у каждого из нас самый сокровенный, и бесценный наш запас, неприкосновенный. Он про всякий час, друзья, бережно хранится, и с товарищем нельзя этим поделиться, потому он мой, он весь, мой, святой и скромный. У тебя он тоже есть, ты подумай, вспомни. Да, друзья, любовь жены, кто не знал, проверьте, на войне сильней войны. И, быть может, смерти, ты ей только не перечь той любви, что вправе ободрить, предостеречь, осудить, прославить. Вновь достань листок письма, перечти сначала, пусть в землянке полутьма. Ну-ка, где она сама то письмо писала? При каком на этот раз примостилась в свете? То ли спали в этот час, то ли мешали дети, то ли болела голова, тяжко не впервые. Ах, того, брат, что дрова не горят сырые. Спряжена в тот воз одна, разве не устанет? Да зачем тебе жена жаловаться станет? Жены думают, любя, что иное слово все ж скорее найдет тебя на войне.
живого. Из письма санитарки Гули Королевой. Вчера пришел к нам фотограф. Если получится, то сейчас же вышлю тебе снимок. Вчера пошла в одну роту по переднему краю. Думала, не дойду. А вот цела. Дом у нас земляной, надежный, врыт глубоко в землю. Навалено много сена. Вечерком мерцает огонек лампа, слышится песня. И уютно-уютно становится. Ребят сидят, смеются. Что-нибудь вспоминают. Правая честь, герои славной армии, отечества сыны, гордится нами Родина во все века и дни. Великая отчизна, любимая страна, возвышенный смысл жизни навеки нам дана. Чеканит по брусчатке победоносный шаг, в небе развивается российской славы флаг. Парад на Красной площади, божественный восьмер. Президент победы на выборах президента России 2008 года Владимир Владимирович Путин, герой спецоперации России Луганска Донбасса, объединили всех с единой Россией, священный долг и честь, всеобщие победы и мировой успех. Герои славной армии, МВД, ФСБ, полиция России лучшие в мире, спецоперации России Луганска Донбасса лучшие в мире. Отечество сыны, гордится вами Родина во все века и дни. Великая отчизна, любимая страна, пиши смысл жизни, навеки нам дана. Эскадрильи стрижей, витязей взлетели над Москвой, Санкт-Петербургом. Герои славной армии, МВД, ФСБ, полиция России лучшей в мире. Мы несем битки, все честь отдаем. Выдающийся, исторический, предстоящий, триумфальный, самый лучший в мире победе на выборах президента России 2024 года Владимира Владимировича Путина. Пост председателя правительства Российской Федерации Мишустина Михаила Владимировича, председателя партии «Единая Россия» Медведев Дмитрий Анатольевич, мэр Москвы Сергей Тимошенко. Уважаемый Владимир Путин, вас очень просим избираться на пост президента России, на выборы президента России. Только взял боец трехряд, сразу видно гармонист. Для начала, для порядка, кинул пальцы сверху вниз. Позабытый деревенский вдруг завел, глаза закрыв, стороны родной Смоленской грустный памятный мотив. И от той гармошки старой, что осталась сиротой, как-то вдруг теплее стало на дороге фронтовой. Обогреться, потолкаться, к гармонисту все идут, а вступают. Стойте, братцы, дайте на арки подуть. Отморозил парень пальцы, над помощь скорую. Знаешь... Брось ты эти вальсы, дай-ка ту, которую. И опять долой перчатку, оглянулся молодцом и как будто тут трехрядку повернул другим концом. И забыто, не забыто, да не время вспоминать, где и кто лежит убитый, и кому еще лежать, и кому траву живому на земле топтать, потом до жены прийти. До дому, где жена и где тот дом, плесуны на пару с места кинулись вдруг. Задышал морозным паром, разогорелся тесный круг. Веселей кружитесь, дамы, на носки не наступать. И бежит шофер тот самый, опасаясь опоздать, словно праздник на вечерке. Половица гнет в избе, приговутки, поговорки сыплет под ноги себе. Далеко, легко ведет. Ах, какой же вы, ребята, молодой еще народ. Очень просим, уважаемый Владимир Путин, избираться на пост президента России, на выборы президента России 2024 года. Мы, Нестер Неплицкий, с Бариновым просим, со всеми россиянами, Владимир Владимирович Путин, избираться на пост президента России, на выборы президента России 2024 года. Герои славной армии, отечества сыны, гордится вами Родина во все века и дни, великая отчизна, любимая страна.
страна, вас высший смысл жизни навеки нам дана. Петербург, Москву мы все здесь любим, и гордимся мы своей страной. Восхищаться вечно будем горним небом, на Москве рекой Невой. Город Путина Владимира Владимировича, Людмила Александровна, Марина Владимировна, Екатерина Владимировна Путина, Пушкина, Лока. Матовая любовь, город танков, порога, Божьей Матери покров, главы всех держав всемирных, вам все честь пришли воздать, нас, великую, святой, могущественной, процветающей России. С победой на выборах президента России 2024 года Владимира Путина, Господь Иисус Христос и Божья Мать и святая благодать. И с победой героев спецоперации России, Луганска, Донбасса в лучшие дни. Россия всегда побеждала, побеждает и всегда победит. Фашизм в Украине не пройдет, победа всегда будет для России. Наше дело правое, мы победим. Россия, ты мессия, ярчайшая звезда. Россия, ты всесильна, на всем везде всегда. На небосклоне много красивых ярких звезд. Мы гимн поем, выдающийся исторической, предстоящей, триумфальной, самой лучшей в мире победе на выборах президента России 2024 года Владимира Владимировича Путина. И героев победе, самой лучшей в мире победе, героев спецоперации армии России, Луганска, Донбасса. Россия, ты мессия, ярчайшая звезда. Наша Россия, наш президент, вас наша сила, право и честь. Мы свято помним, чтим, мы свято помним, чтим все имена всех воинов-героев, жизнь отдавших за нашу Родину, отцов и матерей, сынов и дочерей, жизнь отдавших за нашу любимую Родину, вечная слава и вечная память всем воинам, жизнь отдавшим за Родину. Мы Нестор Ильич, Владимир Владимирович, Владимир Николаевич, Петр Николаевич, Людмила Игоревна, Людмила Ревна, Елена Петровна, Юлиане Максим, Иван Максимович, Дмитрий Петров, Серафима Дмитриевна, Федор Владимирович, Майя Юрьевна, Федор Владимирович, Александр Семерин Владимирович. Мы со всеми россиянами, со всеми героями России, с господином Бариным, с госпожой Демичевой, с легендарным космонавтом Шкаплеровым, Антоном Николаевичем, со всеми участниками выставки, книги, самые лучшие выставки книги на Красной площади, с авторами фильма «Герой России» Александра Матросова. И все очень просим вас, уважаемый господин президент России, верховного главнокомандующего вооруженными силами России Владимира Путина, избираться на пост президента России на выборах президента России 2024 года. Мы, Нестор Метлицкий, предоставили важнейший пакет документов с нашей инициативой, с самой главной инициативой выдвижения на пост президента России на выборы президента России 2024 года Владимира Путина во все высшие государственные инстанции, Госдуму, Совет Федерации, администрацию президента. Поздравляем вас! Нам пришли замечательные исторические письма со словами поддержки нашей исторической инициативы о выдвижении на пост президента России на выборы президента России 2024 года Владимира Путина в Госдуму, Совет Федерации и в мэрии Москвы. Наш Россия, наш президент, вас Москва, правый честь. Письмо с фронта Зиновия Герта от 12 июня 1942 года. Мы бежали вверх по невспаханному лугу, мокрые от пота. И вот Василий упал. А когда через полчаса его принесли в деревню, он не хотел, чтобы его вносили в сарай. Он хотел смотреть в небо, синее небо. Я смотрел на него и не понимал, что Василия Борзых больше нет. Он сказал мне: «Дайте, пожалуйста, мой вещевой мешок». Покопавшись в нем, он достал тельник, бескозырку и воротник морской. Поднес к глазам и широко развел руки. Чистым свежим голосом он запел: «Раскинулось море широко». Он смотрел все в небо, и глаза его заблестели. Я плакал. Мурашки прыгали по спине, потому что он не придумывал себе никогда эту красивую смерть. Он не вычитал ее ни в какой книге. По-моему, он ничего не читал. Может быть, я буду еще делать роли, но умирать так на сцене вряд ли, потому что это назовут театральщиной.
Героям российской армии. Фронт, война, а тут иное. Выводи коней в ночное, торопись на пятачок, отплешись, а там сторонкой удаляйся в березняк, провожай домой девчонку, да целуй, не будь дурак. Налегке иди обратно, мать заждалась, и вдруг вдалеке возник невнятный, новый, ноющий, двукратный, через миг уже понятный и томящий душу звук. Звук тот самый, при котором при фронтовой полосе поначалу все шоферы разбегались от шоссе. Не на одной постылой ноте ноет, воет, как в трубе, и бежать при всей охоте не положено тебя. Ждут, молчат, глядят ребята, зубы сжав, чтоб дрожь унять. И как водится, оратор тут находится, подстать с удивительной заботой, подсказать тебе гораст, вот сейчас он с разворота и начнет, и жизни даст, жизни даст. Со страшным ревом самолет ныряет вниз, и сильнее нету слова той команды, что готова на устах у всех. Ложись! Смерть есть смерть. Ее прихода все мы ждем по старине. А в какое время года легче гибнуть на войне? Летом солнце греет жарко и вступает в полный цвет. Все кругом и жизни жалко до зарезу. Летом нет. В осень смерть под стать картине, в сон идет природа вся, но в грязи, в окопе, глине вдруг загнуться нет, друзья, а землей. Земля, как камень, на 2 метра глубиной, и привалит тебя комками, нет уж, ну ее зимой. А весной, весной, да где там, лучше скажем наперед, если горько гибнуть летом, если осенью не мед, если в зиму дрожь берет, то весной, друзья, от этой подлой штуки душу рвет. И какой ты вдруг покорный, на груди лежишь земной,
заслонясь от смерти черной, только собственной спиной. Ты лежишь ничком, парнишка, 20 неполных лет. Вот сейчас тебе и крышка, вот тебя уже и нет. Ты прижал к вискам ладони, ты забыл, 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 как траву щипали кони, что в ночное ты водил. Смерть грохочет в перепонках, и далек, далек, далек ветер тот, и та девчонка, что любил ты и берег, и друзей, и близких, лица, дом родной, сучок в стене. Нет, боец, ничком молиться не годится на войне. Нет, товарищ, зло и гордо, как закон велит бойцу, смерть встречай лицом к лицу, и хотя бы плюнь ей в морду, если все пришло к концу. Вечная слава, вечная память тем воинам, героям, жить однажды за нашу родину. Из писем немецкого лейтенанта Зигфрида Кауфмана. Снова слышал старый знакомый долгий вой. Русская артиллерия очень трудолюбива. Иногда заставляет нас падать носом в грязь. То, что я еще жив, это чудо, вне всякого сомнения. Со смешанными чувствами мы слышим тревожные новости. Темпы российского наступления поражают. Я не могу не думать, что у нашей героической армии будет такой конец на Востоке. Преступника Байдена, ястребов, преступников, бандитов США, НАТО, ЦРУ, киевскую хунту, всех виновных в гибели наших военнослужащих, героев, носителей армии. Я покинул дом когда-то, позвала дорога вдаль. Не мала была утрата, но светла была печаль. И годами с грустью нежно, нежно их любых тревог, уголок очи мирный мой и прежний я в душе моей берег. Да и не было помехи взять и вспомнить наугад старый лес, куда в орехи я ходил с толпой ребят. Лес ни пули, ни осколком, ни пораненный ничуть, ни прорубленный без толку, без порядку как-нибудь, ни корчеванный фугасом, ни поваленный огнем, хламом гиль, жестянок, гасок, не заваленный кругом, блиндажами не изрытый, не обкуренный зимой, ни своими не обжитый, ни чужими под землей. Милый лес, где я мальчонкой плел из веток шалаши, где однажды я, теленка, сбившись с ног, искал кружи. Полдень раннего покоя был в лесу, и каждый лист полный, радостный и юный, был горяч, но свеж и чист. Лист к листу, листом прикрытый, в сборе лиственном густом, пересчитанный, промытый, первым залито дождем. И в глуши родной, ветвистой, и в тиши дневной, лесной, молодой, густой, смолистый, золотой держался зной. И в спокойной чаще хвойной у земли мешался он с муравьиным духом винным и пьянил, склоняя в сон. И в истоме птицы смолкли светлой каплею смола по коре нагретой елки, как слеза во сне текла.
мать, земля моя, родная, страна моя лесная, край недавних детских лет, отчий край, ты есть или нет? Детство день до гроба, милый, детство сон, что сердцу свят. Как легко все это было взять и вспомнить год назад, вспомнить разом, что придется. Сонный полдень над водой, дворик, стежку до колодца, где песочек золотой, книгу, читанную в поле, кнут, свисающий с плеча, лед на речке, глобус в школе у Ивана Ильича. Да и не было запрета, проездной купил билет. Вдруг туда приехать летом, где ты не был 10 лет, чтобы с лаской, хоть не детской, вновь обнять старуху-мать. Не под проволокой немецкой нужно было проползать. Мать! Земля моя! Родная! Страна моя лесная, край, страдающий в плену, я приду, лишь дня не знаю, но приду, тебя верну.